Готен Морган Тревая. Мальчики, если девушка долго не берет трубку, она вас не игнорирует, просто дозирует. А зараз для вас доза позитива, светла и тепла. Сегодня Любая Юнак, Лавика в гостях у Готен Морган. Привет. О, как приятно всегда быть с тобой рядом и слушать такие приятности. Я тебе очень рада чути и бачити, и я тебе читаю в Инстаграм, следкую за тем, что ты нарешті отримала диплом психолога, нарешті ты его выстраждала, захистила, написала все работы, которые нужно, и выдохнула, так? Да, но это не диплом, это кандидат диссертация. О боже мой! Любочка, скажи, будь ласка, для чего артисту требовало утримывать психологичную свиту? Может, в консерваторию надо было сходить? Ну или... Чего ты выбрала психолога? Все дело в том, что я просто со времен студенчества пыталась совмещать приятное с полезным. Мне хотелось свою психологию воплотить в творчество, а творчество психологии. Соответственно, моя диссертационная работа и э, была идеей совместить все несовмещаемое в моей жизни. А именно и деятельность вокалистки и певицы, также и автора песен, потому Потому что а, дипломная, диссертационная, черт, диссертационная работа называлась самоидентификация в момент вхождения музыкальной субкультуры подростковой. Вот, так что... Слушай, ну мало того, что у тебя диссертация готова, да, диплом mm -hmm. получен, ты же стала телеведущей. Ты теперь пройдешь дело, на канале дело. М1, занимаешься технологиями. Я тебе этот проект, что нового ты завдяки ему дизналась и что в себе открыла? А, я точно теперь знаю на 100% что могу спорить со всеми своими друзьями и парнями. Буду Самым лучшим собеседником, и в случае, если не получится в сфере шоу-бизнеса, пойду на радио рынок торговать гаджетами. Потому ладно. что в них, я уже понимаю, прекрасно. Я шучу, на самом деле это очень интересно. А, мне приятно работать с таким соведущим, как Сани. Это невероятно положительный человек, который просто греет. Вот когда он рядышком стоит, можно ни о чем не переживать и не беспокоиться. Ну и на самом деле уровень IQ я также повышаю с каждой программой. Вот, а значит, Любочка, я, я боюсь уровень диссертации, технологии и девушки ты знаешь, что человеки боятся разумных женок. Ты не боишься стать Но умная ведь девушка должна быть вовремя и глупенькой. А, то есть ты умеешь включать? Конечно. Скажешь, что ты подписываешь контракты с закордонными лейблами, с европейскими лейблами. Польша уже тебя поработила. Тебя уже запросила. Ты пишешь песни российскую, украинскую, и теперь покладаешь их еще английскую мову. Для чего? Все верно. А Получилось так, что действительно изъявили желание в сотрудничестве польской, польский лейбл музыки. А также мы еще и после сотрудничества с Польшей заключили договор о сотрудничестве с загс Music, который находится в Германии И для этого мы высылаем им синглы, которые на русском языке, после они говорят Хотели бы они их видеть на своих каналах, на своих радиостанциях, потому что, как оказалось, наша музыка им очень даже в кайф, а нам вообще в радость. Просто. Так, на кого ты ориентуешься, Зара, это украинский рынок, это российский, это европейский. Для кого поют? По мы совершенно ни на что не ориентируемся. Мы делаем, что мы хотим делать. У нас, когда выходит, мы просто доблестно пожинаем плоды и пытаемся переводить песни на другие языки, если вдруг это целесообразно. Ну, выходит, что целесообразно. И вот наш новый сингл представлен также в Глоєзичної версії тоже. о боже вже всім не терпиться. Давай оголосимо на <кліпсування> прем'єра, Новий кліп від Любою НАТО від гурту Лаліка. Прямо зараз Гутен Моргене.